Як ви говорите, що ви стоїть на наші інтереси, коли згідно того плану це поліклініка, а повинна бути з Давай. Давайте я вам втечу правильно. Так, зустрічати спеціалісти, професіоналів області. так як я строїтель, добре вмікаюся, всі ситуації, зв'язана з строїться. Цанування, об'єкт будівництва, предусматривається не, не, пощ... не тільки строїтельство, багатоповерхових домів, а також зданій. Здание может быть общественного назначения, социального назначения. Это неоднозначная это не позиция, что сегодня звучит «строить дом». Я не понимаю, как можно построить там дом. Там 20 соток земли, и рядом находится частный сектор, от которого надо отступить большое расстояние, от 15 до 20 метров от каждого дома. Там не ввесится ничего. Другой вопрос – это здание, оно уже морально устарело. Поэтому я предложил вариант снести старую больницу взрослую, построить там новую детскую поликлинику напротив взрослой, где бы дети и взрослые были бы на одних территориях. Расширить паркинги, поставить детские площадки, чтобы там можно было там вообще помимо очередей, когда они возникают. Потому что я там нахожусь на этом округе, я прихожу и смотрю, сколько там детей в очереди и родителей. И нужна будет и детская площадка, и зона зеленая отдыха, там, где родители бы ожидали бы своего приема. Это я говорю про старую поликлинику Садовой 29. А что касается здесь, это здание тоже необходимо будет, оно морально устарело, снести и построить там, допустим, прием, сделать там детский сад, там тоже не получится. Я уже знаю, я даже кстати построил, я знаю, что есть нормы, и они получаются. Там может получиться, знаете, что столовая для, для благотворительных питания малообеспеченных, или детей, детей с проблемными родителями, потому что вот ну, какой-то товарищ сменка, он напомнил, этот, этот, вот кормил детей, отмывал их. Это можно сделать там, на наших гражданских на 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 традиции. А? Послушайте, я взял на себя обязательство построить детский сад. Я его построил. Давайте, мне, давайте дальше будем называть эту ситуацию по мере поступления проблематики. Она возникла. Я себе предложил, давайте поддержим эту инициативу, положим в уши ребятам, которые здесь находятся в, этом, в этих коридорах, и мы все сделаем. Деньги для этого есть. Мы знаем, где они лежат. Мы их выймем мы, мы из тех карманов и добавим в правильное место. Спасибо.